Работы будут продолжаться на этой недели. Вот в данный момент производятся подозрительные работы. Общестроительная – это копка траншей под кабельной трассы и, собственно, по сами системы Боллард. В течение трех дней будет проводиться общестроительная работы. И после этого система уже настроена, она в стендовом варианте уже опробована и готова к установке. То есть около, около, пару дней. Я думаю, за эту неделю вопрос будет решен. В данный момент работают два, два строителя, два человека. Они выполняют общестроительные работы. Их достаточно вполне для выполнения работ в данный момент. Вот. На финишном этапе будет работать еще два человека. Будет работать инженер и э, монтажник этих систем. Еще в э, объеме работ изготовления столбиков дополнительных. То есть система комплектуется двумя столбами фирменными «Боллард». Это, собственно, сам автоматический столб с ним управлением. И э, дополнительный легкосъемный столб. И делается дополнительно еще несколько столбов для ограничения проезда по тротуару. Известно, что у нас народ может и по тротуарам, по тротуарам кататься. Поэтому вот, э, в данный момент тоже производится их изготовление нашими специалистами. Посредством брелков, радиобрелков, они будут выдаваться городскими властями там. В определенном порядке, определенным лицам. Если же машине необходимо попасть на территорию Воскресенской улицы там, для разгрузки, для каких-то рабочих вопросов, то предусмотрен будет информационный столб. На нем будет установлена вязаная панель с видеокамерой и с динамиком и микрофоном для того, чтобы связаться с диспетчером. Диспетчер принимает решение пропускать машину или не пропускать. И удаленно открывает, открывает систему для пропуска автомобилей. Погодные условия не влияют на эту систему. Система опробована давно. Есть очень хорошие краш-тесты ее, вот, не влияет никоим образом, она сама, самодостаточна, сама себя обогревает, сама себя сушит и все остальное.